Рада всех видеть, мои прекрасные. Сейчас будет мощный расклад, надеюсь, да? Чтобы все хорошие предсказания карт в вашей жизни реально сбылись. Вашей психике нужна емкость и сила. Поэтому напоминаю, на моем канале в списке воспроизведений находится папка экстренной психологической помощи под названием «Сама себе психолог». Там собраны ролики, которые убирают ментальные блоки, лечат синдром хорошей девочки и возвращают нам нашу корону. Итак, а тема сегодняшнего расклада звучит так. Охранник твоих снов, кто ревнует тебя, даже к твоим мыслям и тайнам. Итак, первое у нас будет лицо этого охранника. Кто он? Его роль в твоей жизни, тип поведения, степень вовлеченности. Кто он? Ух ты, а что это он тут в сердце? Павлин, который замораживает свое сердце осознанно и закрывается. Да что ж такое? Ревнует, но не показывает. О, это он закрывается, девочки, от девочек. Тавтология, ну тут... Он говорит, они токсичные, они ядовитые. Сейчас будем уточнять. Тут семья, луна. Ну, давайте так. Очень похоже на то, что у мужчины может быть семья, детки. Но по луне тут все очень непросто, да, статус, все сложно. В семье могут быть проблемы, ну и с этой стороны токсичность, с этой стороны луна, такое ощущение, как будто бы уже длительное время. То есть формально эта семья есть, скажем так, но, скорее всего, он не особо там счастлив в этой семье. При этом характеристика на него, конечно, павлин, сами понимаете, да. Люблю себя в искусстве. Такой. С одной стороны, цену себе знает, с другой стороны, само мнение тут выше крыши. Может очень умело все свои достоинства распиаривать, превозносить, при этом камуфлирует недостатки, легко влюбляет в себя. Я не говорю, что он тут пустышка, я не говорю, что он тут нересурсный. Тут, скорее всего, девочки на него внимание обращают, и ему нравится. По крайней мере, раньше нравилось. Мне такое, как будто бы раньше нравилось. Это восхищение в женских глазках, обожание. А вот по этим сейчас картам такое ощущение, как будто бы у него тут меняется в его жизни. Первое, что мне так бросается, то это он, может быть, по-другому потихоньку начинает себя уже проявлять. Первое, это, может быть, он менее этот хвост свой распускает. Может быть, уже, не знаю, наелся он этих восхищенных взглядов. Может быть, это для него токсично все стало. Может быть, женщины опять-таки там все вместе восстали против вот этого его поведения. Такие мужчины, не знаете, они ведут себя так, как вам сказать, где-то с таким опломбом, где-то даже отчасти могут давать женщинам надежду на то, что с ними может выстроить какие-то отношения. Флиртуют, особо не задумываются об эмоциях этих женщин. Ну, оно рано или поздно, все имеет накопительный эффект, да, вот тут может быть одна, вторая, третья между собой переговорили, и пришло осознание того, что мужчина элементарно то ли лапшу на уши вешает, то ли в принципе как-то себя так ведет, ну, дабы пользоваться ресурсом по павлину, красоваться, в ответ нифига не давать. Плюс, если еще и тут семья, знаете, это такой, может быть, очень хитрый мальчик, который был, да, давайте поправочку, был такой, мне почему-то идет информация, что он действительно меняется. Был таким мальчиком хитрым, который может пользоваться ресурсом и особо не задумываться о том, что там он причиняет кому-то боль, привязывает к себе, может быть, даже самоутверждался так, имея, может быть, там жену, семью, при этом и тут мог недостаточно внимания, ну, да, уделять там жене, семье. Я не хочу делать его тут во всем виноватым, просто как пример привожу. Но вместо того, чтобы прикладывать усилия, вот тут восстанавливать, может, отношения или налаживать, ему проще, может быть, было на каком-то этапе вот тут вот где-то получать эти эмоционально-чувственные наслаждения, эту подпитку на стороне. А желающих тут было дофига и больше.
Так, но сейчас он от этих девочек всех закрывается. А давайте я уточню, может это девочки от него уже закрываются? Тоже такое же может быть, да? Это он закрывается от девочек. Прям две карты. Карта Лилия, крысы. Да, он считает женщин, он считает, кстати, женщин, что они могут пытаться им манипулировать через свою внешность. И плюс карта Лилия сразу показывают себя такими, как вам сказать, чистота помыслов, намерений. Лилия это же вообще чистота, да, такая вот женственность, мягкость, хрупкость. А на самом деле это как будто бы как сети расставляют, ловушки какие-то ставят. Потому что по карте крысы это подлость, предательство, манипуляции. Хотят им манипулировать. Ну, тут у него такое убеждение, да, что-то он тут от женщин, от вот этих вот девочек всех отворачивается. Как будто бы внешне лилия, а внутри крисы крисами. Так, ладно. Ну и тут он сам по себе еще свое сердце сразу показано замораживает, то есть закрывается, замораживает. Интересно, а почему ты свое сердечко закрываешь? Карта ключик, что? Урожай. А, он только тут для избранных, для, может быть, не крис, будет свое сердечко открывать. Тут у него как будто бы переоценка ценностей, может быть, он... Знаете, раньше для него важно было количество, а сейчас он больше по поводу заморачивается качество, да, то есть во взаимоотношениях, может быть, в принципе, какие-то дружеские даже отношения. Тут мужчина начинает это, как будто бы, не то что там прозревать, а ну, тут рост, развитие, он, взрослеть, как минимум. Не все ж сразу, да? Такой какой-то мужчина. У кого-то мужчина еще, вот карта Луна, все-таки можно и на него прочесть. Так вроде мужественный, да, привлекательный. Кстати, он сексуальный тоже может быть. И вот это какая-то тут двойственность по Луне добавляет ему этой сексуальности. Он может легко настраиваться на женскую какую-то настроение, да, вот понимать, что именно этой женщине в моменте нужно. Не факт, что он будет это давать, и уж тем более искренне, но он это считывает, психолог хороший. И по Луне тут могут быть у него какое-то поведение такое, знаете, мужчина вроде бы, поведение женское. Ну, не в том плане, что он тут истерики какие-то может устраивать, хотя может даже такое какое-то проявление периодически быть. А тут вот такое, как будто может замыкаться в себе, типа догадайся, на что я обиделась. Или занимать такую какую-то выжидательную позицию, да, типа вот подожду, посмотрю, как она проявится, а потом уже я буду что-то, может быть, подумаю, как себя вести. Какие-то такие, знаете, женские приколы тут. Ну, скорее всего, мне прям как вот по павлину и тут Луна, ну, посмотрим, добивайся меня. Может тут даже девочек стравливать между собой как-то так. Может быть даже ревность вызывать у этих, если семья. Чтобы для него это норма. Вот так раньше было. Ну, мне такой мужчина идет. Ну, при всем при этом он, я не удивлюсь, если он ресурсный, привлекательный, сексуальный, не глупый. Но тут он многое уже видел и устал от многого. Как будто бы ему уже не нужно. Вот на данном этапе вот особо тут... Может быть, эти какие-то толпы поклонниц. Будто бы осознанно он от этого всего схлопывается, закрывается. Вот такая сигнификация у меня этого мужчины. Подпишись на канал и поставь лайк. Итак, этот мужчина, его форма ревности, к чему именно он ревнует? К вниманию, которое, может, вы кому-то уделяете, там, уж не знаю, к прошлому, я уже не знаю, давайте посмотрим, к чему он вас ревнует. А тут ко всему, тут ревность по дьяволу, это... Смотрите, первая карта принцесса, у него довольно-таки высокая оценка вас, вашей тут внешности, интеллектуальных данных ваших, да, способностей. При этом он считает вас женщиной, которая сейчас, может быть, вот эту свою заботу, нежность, это карта
посланник высших сил. Он вас видит где-то такой заботливой, нежной, милосердной, хорошей мамочкой, может быть, внимательной женой. Это у вас есть. И он тут ревнует к, ну, может быть, к близким вашим, которым ему кажется больше внимания вы оказываете. Или вообще он думает, а кому она сейчас вот это вот проявляется. Если вы к нему не проявляетесь, то тут он помнит, да, как тело помнит, да, он помнит, как вы, может быть, хотели, ну, с одной стороны, ему понравиться, угодить, как вы заботились о нем, или пытались заботиться, или, ну, тут такое, как будто бы по этим картам мне идет, а сейчас о ком она заботится, о ком она думает, кому она так проявляется, вот это вот. И плюс ревность, ну, по дьяволу, это к вашим каким-то настоящим или вымышленным сексуальным партнерам. Тут тоже ревнует еще к тому, что в принципе априори он боится, что в вашу жизнь что-то новое, кто-то новый вот такой влетит, ворвется и затмит тут его. Да. Угу. Карта невозможно. Иерофант. К чему ревнует? Знаете, тут еще, почему он так тут как будто бы переживает, на самом деле, из-за того, что кто-то новый войдет, и он будет тут по дьяволу, может быть, вам с ним даже в сексуальном плане будет лучше, или он тут покорит вас, да. Почему-то тут он говорит, отчасти потому, что, может быть, вы то ли закрываетесь, или же невозможно. Опять-таки, если он не свободен, Иерофант, вы не свободны, да, то это добавляет ему тут, вот если переживание этой депрессии, карта. И Иерофант, это, знаете, может быть, как трудно реализуемые отношения или отношения, порицаемые в обществе. И тут невозможно из-за вот этого. Он говорит, ну, как будто объективная причина, почему между нами отношения, может, или невозможны, или же это не те отношения, которые вас устраивают, не тот формат. Тут тоже такое, как будто бы он переживает, ревнует к тому, что а кто-то может это дать ей. И тут довольно-таки легко. Он считает, что вам легко это, можно все получить с кем-то другим. Вот из-за этого. И эти все мысли ввергают его, ну давайте так, карта депрессии, как же ее прочту по-другому. Ну явно не особо радужные какие-то фантазии, тут ощущения. Фиговастенько от этого. Так, следующее. Какая часть твоей жизни для него наиболее закрыта? Куда ему хотелось бы, может, подсмотреть? Ну вот тут сразу муза, яркая, харизматичная, внешне привлекательная. Наблюдает он за вами. Именно вот внешне, где-то он там замечает, может быть, обсуждает даже. Ага, тут оппозиция, агрессия, какая часть вашей жизни? Фатально. Дьявол. Ух ты. А тут ему, почему-то ему кажется, что да, даже если вы замужем, то вы тут можете, дьявол и любовные треугольники, типа с ним, может, не захотели, а с кем-то другим можете тут, хотел сказать, оргии устраивать. Ему даже кажется, что тут, может быть, какая-то манипуляция с вашей стороны, вот вы хотели там что-то, если вы что-то от него хотели, да, то как будто бы показательно могли даже, тут как свинью подложили, может, он тут уже себе намечтал какие-то форматы по дьяволу легкие, да, треугольники, а все пошло не так, наперекосяк. Так, ладно, ну, какая часть вашей жизни? Ну, личная, сексуальная, вот это для него закрыто. Он все, что может считывать, это где-то то, что вы тут порхаете, как птичка прекрасная, красивая. Для кого-то вы являетесь той самой музой. Ему от этого фиговастенько. Хотелось бы ему тут узнать, на самом деле, с кем вы тут просыпаетесь с утра, да? Наверное, так. Так. Давайте посмотрим, как это проявляется. Контроль, да? Через вопросы. Внимание к деталям, какие-то реакции, попытки сближения, как вот эта ревность его проявляется. Ой, да это за спиной все. Вы вполне возможно, он не хочет, он вполне возможно не хочет, дабы вы даже догадывались о том, что
этот где-то самовлюбленный павлин, он свою корону снимает и где-то наблюдает за вами. Это, видите, за спиной какие-то, может быть, тут ваши фото, видео, отчеты, да, о вашем поведении. И все он ищет, как будто бы пытается, то ли задает вопросы, то ли где-то опять-таки, если соцсети, может быть, через знакомых каких-то. Вот ему важно, на самом деле, узнать, вы та, за которую вы себя там выдаете, или же вы волк в овечьей шкуре. На самом деле вы тут какую-то то ли игру двойную ведете, да, непонятную. Ну, тут и внимание к деталям 100% наблюдения. Где-то пытается контролировать, пытается даже для себя, типа, вывести вас на чистую воду. Он, не доверяет, он как-то оппозиция. Тут что-то такое, как будто бы, с одной стороны, ему плохо, с другой стороны, хочется как-то незаметно для вас узнать о вашей жизни. Угу. Тут не попытки сближения, не-не-не. Тут карта оппозиция, тут крик, боль. Если он вам боль причинил, то он понимает, что вы тут всего к себе не подпустите. Может быть, даже думает, знаете, как надо посмотреть, когда она, может быть, если там будет уже готова, отпустит эту боль для того, чтобы, может быть, сблизиться. Тут и то не факт, я вам хочу сказать. Ему очень интересно узнать, что у вас происходит. Даже не знаю, что там дальше. Давайте посмотрим. Следующее мы посмотрим, наверное, какая-то вот эта внутренняя причина, почему он вас ревнует. Страх потерять значимость, потребность в исключительности, неуверенность. Вот тут 100% вот эта вот потребность в исключительности, так как павлин много раз выходил. Где-то корону вы его все-таки, получается, сбили, да, или он сам ее на время начал снимать. Вот что-то меняется там в его, на самом деле, восприятии самой себя, может, взаимоотношений между мужчинами и женщинами. Вот тут вот такое, неуверенность может быть, как вариант. Только он это все скрывает. Так, внутренняя причина его ревности. Карта игра, неравенство, взаимодействие, представление, одуванчик, весы и карта токсичный яд. Смотрите, что карты рассказывают. Настоящая причина это как будто бы мужчина заигрался в какую-то игру. Может быть, с другими там женщинами. И, в принципе, он так привык себя вести, да. Он надеялся, что все будет намного легче по карте одуванчик. Опять-таки. Но тут вот, знаете, как говорят, может, манипулятор сам стал жертвой своих манипуляций. Хотел сказать, самкой богомола был съеден. Ладно, шучу, девочки. Тут какое-то неравенство. Как будто бы изначально он пытался, может быть, там флиртовать, играть в какие-то игры, но столкнулся с каким-то, к сожалению, в игре это какие-то, соперники, да, получается. Между мужчиной и женщиной как будто бы этого соперничества не должно быть в идеале, да. А тут что-то вот неравенство. Не подрасчитал он то ли свои силы, то ли действительно там, где он учился, вы преподавали. Тут вот какое-то взаимодействие. Это взаимодействие его, с одной стороны, его привлекает, взаимодействие с вами, с другой стороны, он тут что-то тут в карте неравенства, и карта игра, и карта представления, в прямом смысле, как не подрасчитал свои силы. Может быть, не подрасчитал, что влюбился, не подрасчитал, опять-таки, что его вот эти какие-то, тут карта представления, видите, тут как шут какой-то. Ой, он для людей тут разыгрывает эту комедию, и при этом он поворачивается к ним той стороной, которую он хотел бы, чтобы они считывали, видели. А вот эта сторона, она скрыта. Тут где какой-то кошель с золотом висит у него на поясе. То есть у него двойные стандарты. Где-то он привык вот показывать то, что, может быть, лучше считывается. People have it, да, как говорят. Что-то, что... может быть, для его продвижения там, по карьере, может быть, в социуме, для реализации, то, что работало всегда, срабатывало. И он надеялся, что по карте одуванчик все легко как-то пройдет, может быть, и вы. Вот некрасиво, что-то у меня же организмы в голове сегодня, вот,
people have it, и вы что-то это проглотите, вот эту всю историю, как-то эти проявления как-то. Ну, а тут пошло не так. Карта весы уравновешено сердце и мозг. Вполне возможно, тут мужчина неожиданно для себя встретил вот опять-таки женщину, которая зацепила его. И из этой игры все превратилось в какую-то совершенно другую историю. При этом токсичный яд, ему плохо от этого. Тут, повторюсь, тут и страх потерять значимость уже случилось это. Уже он ощущает, что он потерял для вас эту значимость. А потребность в исключительности это было, есть, как будто бы он тоже это понимает, что все, он уже потерял эту вот какую-то, может быть, как вам сказать, рычаг управления какой-то. Да, тут неуверенность тоже, все вместе. И мало того, еще привязан сердечко, может быть, в большей степени эти игры были игры разума, да, больше как бы это все рационально так игрался, да, как кошка с мышкой. А тут вот сердечко уже подключилось, может быть, знаете, я всегда повторяю фразу эту, а обидишь словом бешеным, станет больно самому. Тут что-то из этой серии, почему я это говорю, потому что тут в конце токсичный яд, ему плохо самому от этого всего, что происходит с ним. Так, и смотрим. Последнее. Усилится ли это стремление, или оно, может быть, трансформируется в доверие или в дистанцию. Вот это вот ревность его, желание вас там контролировать как-то. Что это? Как куда оно может прийти, да, привести. Динамика развития. Вот то, что изначально он сердце свое замораживает. Но мы там видели, замораживает в отношении других женщин. То есть нет такого, что он там, знаете, клин клином пытается выбить или вас кем-то другим заменить. Вы поняли, такого нет. Динамика развития. Это ревность от чего-то. Как вы были этой музой яркой, харизматичной, вы так для него и остаетесь. Привлекательной, харизматичной. При этом карта Белая Ворона не такая, как все, необычная. Она меня зацепила. Я думаю, вы запустили какой-то процесс в его, опять-таки, в башке, в сердце. Тут восприятие этого мира, может быть, себя в этом мире. Скорее он будет стараться эту ревность как-то гасить. Тут карта мужчина, который осознанно замораживает свое сердце. Но при этом, знаете, вот тут он чем больше это будет стараться, просто, да, не думая о белой обезьяне, да, или там о белом слоне. Ладно, хотел сказать, это не вы. Не думая о прекрасной принцессе. Вот, и чем больше он будет думать о том, что как бы не думать, а тут вот карта это близнецовые пламена, партнеры кармические. Оно уже запущено. Уже идет этот процесс, уже внутри. Он это не контролирует, девочки. Тут разбитое сердце, разбитые мечты, эмоции, ожидания. Причем по черной кошечке будет это все скрывать. Будет скрывать ощущение своего одиночества. Внутри боль, внутри одиночество. То есть ревновать будет, вы для него будете такой прекрасной. Просто уже он как будто бы вот этот накал этот где-то будет осознанно пытаться, накал страстей, ревности гасить. То есть, а насколько это эффективно, тут сомневаюсь. Разбитые мечты, иллюзия ожидания от всего этого. Вот такой сегодня расклад у нас, девочки. И стремление к тотальной эмоциональной включенности в другого человека, оно очень часто связано с повышенной тревожностью. И самое главное, наверное, для этого мужчины в потребности к контролю вот этих значимых связей. То есть им очень важно знать, где вы, с кем вы, лучше ли вам с кем-то, чем с ним, да, может ли вам кто-то дать там, на данном этапе его это интересует, опять-таки, эту эмоционально-чувственную эту сферу, вовлеченность эту, перекрывает ли он ваши потребности, да, кто-то, стал ли
кто-то для вас тем самым, да, может быть, тем, кто... Ну, почему вы тут холодны? Почему вы не даете какой-то такой реакции, которая, может, раньше была? Ну, тут у него как логика срабатывает, что кто-то есть у вас, кто это все вам дает, и вам нет нужды там мечтать о нем или сближаться с ним. Когда человек воспринимает партнера как эмоционально важного, но при этом не чувствует полной уверенности в доступности его внутреннего мира, может возникать реакция ревности не только к другим людям, но и к самому факту автономности, к самому факту того, что вы живете своей жизнью, яркой, наполненной, насыщенной. Да? И такая динамика не означает буквального владения, да, а отражает внутренний конфликт между близостью и страхом утраты. Но, по-моему, вы уже вот эту точку невозврата где-то прошли, да, потому что у него ощущение того, что он вас где-то уже утратил, и контроль над вами утратил. И чем более зрелыми становятся отношения, тем больше этот конфликт либо перерабатывается в доверие, либо усиливается и приводит к напряжению. Насчет доверия я тут не скажу, но напряжение тут и дальше будет. И ключевым фактором здесь становится способность признавать границы другого человека и выдерживать его отдельность без потери эмоциональной связи. Другое дело, насколько вам это все нужно, да, девочки? Зачем вам в это вовлекаться, погружаться? По-моему, у вас тут нормальная позиция, замечательная. И он так и считывает. Муза много раз вышла, яркая, харизматичная, привлекательная, оптимистка. Женщина, которая знает, как свои достоинства подчеркнуть, кайфует. Вот как-то так, мои хорошие. Все, спасибо огромное за то, что вы были со мной. До новых встреч. И да, не забудьте подписаться, кто еще не подписан. Подписка, лайк, колокольчик, можно комментарий. Но те, кто уже подписаны и все это делают, большое вам спасибо. Умнички.